Всем привет, друзья! Весенняя погода в Абхазии не очень радовала нас и вносила, соответственно, коррективы в наше запланированное путешествие. Поэтому, глядя на погоду, мы с Мариной по ходу действия меняли наш план и сегодня поехали в сторону Писунды посмотреть на археологический комплекс Питиунд. На месте абхазского курорта Писунды 2000 лет назад стоял греческий город Великий Питиунд. Название Питиунд происходит от греческого слова «питиус», что означает «сосна». Город и сейчас окружен прекрасными реликтовыми соснами. От древних цивилизаций до нашего времени дошли остатки античных зданий и строений, объединенные в археологический комплекс. Питиунд – это настоящий музей под открытым небом, собравший наследие разных эпох. Город Порт Питиунд был основан древними эллинами в первом веке до нашей эры на месте древних поселений. Он входил в состав Понтийского царства. Ну, конечно, жемчужина комплекса, национальная гордость Абхазии, храм святого Андрея Первозванного. Здесь хранятся мощи Иоанна Златоуста, к ним приезжают поклониться множество прихожан и паломников. Каменные стены и свод облицованы красным кирпичом. На них сохранились средневековые фрески, повествующие о чудесах святых Андрея Первозванного и Симона Канонита. Тут же находятся и гробницы. В большом зале церкви установлен орган и оборудован зрительный зал, в котором с июня по ноябрь по пятницам проводятся концерты и фестивали духовной музыки. На территории заповедника Великий Питиунд в помещении монастыря расположен исторический музей. Среди его экспонатов – археологические находки каменного и бронзовых веков, а также культурные ценности более позднего времени. Здесь выставлены предметы живописи разных эпох. Древнегреческие фрески, средневековые гравюры и иконы. Среди них самое ценное – это Пресвятой Богородицы Пицунской. Также есть мозаика, бытовые и военные принадлежности, интересная коллекция посуды, монет, орудий труда, украшений и всевозможных строительных материалов. Часть экспозиции выставлена под открытым небом и включает в себя развалины древних сооружений.